я вот уже несколько суток не могу жить нормально, потому что сгораю от стыда. Мне бесконечно стыдно за то, что происходит. Страшно за тех, кто там, и за тех, кто здесь. Нет войны! Нет войны! Хуже быть не может. Мы государство агрессор, и из-за нас гибнут люди. Нет этого противно. Я против войны в любой ее форме. Особенно я очень сильно переживаю, что агрессор моя страна. Всегда виноват в войне тот, кто ее начинает. Виновата наша страна, я виновата, потому что я выбрала правительство нашей страны. Я, правда, за Путина не голосовала, но... К сожалению, я ничего не могла сделать. Сейчас хотя бы вот так я хочу выразить свой протест.